те прекрасные времена, когда мужчины были так галантны, что при встрече всегда снимали шляпы, а выходя из-за стола, обязательно говорили «спасибо». Случилась эта история про четырех друзей. А вы не мушкетеры, вы просто белошвейки! Которых, кажется, звали Атос. И еще Портос. И, разумеется, Арамис. Ну и, конечно, Д'Артаньян. Соловей слетел на розу, страсти упоен, и шипов не замечая, слился с розой он. Вы же голый! Нет-нет, уверяю вас, все было совсем не так. Господа, если бы вы знали, как мне нравится жить в Париже...